Привет, друзья! Герцог Сассекский воссоединился с женой Меган и двухлетним сыном Арчи, проведя неделю в Великобритании по случаю похорон своего деда, принца Филиппа. Как сообщает Daily Mail, 36-летний принц прилетел в Лос-Анджелес рейсом American Airlines днем 20 апреля. Журналисты заметили его автомобиль у частного терминала аэропорта в Лос-Анджелесе, а потом у особняка Монтесита, где живут Сассекские. Таким образом, Гарри уехал за сутки до юбилея своей бабушки, которой 21 апреля исполнилось 95 лет. Ранее сообщалось, что внук королевы намерен остаться на юбилей. Ее Величество встречает день рождения без супруга впервые за более чем 70 лет. Праздник будет скромным, в окружении ближайшей родни и небольшого числа персонала из-за пандемии. Чарльз и Уильям тоже пропустят день рождения королевы. СМИ сообщают, что Гарри покинул Великобританию из-за разлада с отцом Чарльзом и старшим братом Уильямом. Они все еще не могут урегулировать конфликт, вызванный решением Гарри перебраться в США и выходом откровенного интервью Опри Уинфри, омрачавшего репутацию королевской семьи. После похорон Филиппа Гарри и Уильям вместе с отцом удалились от прессы, чтобы провести личный разговор. Встреча в Виндзоровском замке длилась более 2 часов. По слухам, инициатором попытки примирения была Кейт Миддлтон, герцогиня Кембриджская. По возвращении в США принц Гарри проведет 10 дней на карантине, согласно рекомендациям Центра по контролю и профилактике заболеваний США. Кроме того, в Калифорнии действуют дополнительные ограничения, согласно которым приезжающие должны заполнить анкету, а затем провести 10 дней на карантине. Не допускаются исключения для тех, кто путешествует по работе или отложенными семейными делами. В Великобритании Гарри провел на карантине всего 5 дней, после чего отправился на похороны деда. Это была первая встреча Гарри с семьей после выхода интервью Опри Уинфри в марте. СМИ заметили, что принцу оказали прохладный прием. Принцесса Анна и принц Эдвард практически проигнорировали родственника. Также напомним, примерно через неделю после того, как на экраны вышло интервью, Меган и Гарри с принцем связались его брат и отец. О том, что беседа состоялась, стало известно благодаря другу герцогини Сассекской Гайлу Кингу. Он рассказал об этом в эфире CBS This Morning. «Недавно я звонил им, узнать, как они себя чувствуют после всего этого. Это правда, Гарри поговорил с братом и отцом. Я бы описал это так. Переговоры получились непродуктивными, но они хотя бы рады тому, что этот диалог начался». Как признавался Гарри в том самом интервью после его отречения переезда в Америку, принц Чарльз перестал отвечать на его звонки. В какой-то момент он перестал отвечать на мои звонки, но все равно я считаю, что в этих отношениях есть над чем поработать. Я немного разочарован его реакцией, потому что он в свое время прошел через нечто подобное. Он знает, что такое боль. Арчи его внук. Они знают только то, что знают, или то, что им говорят. Но в то же время я всегда буду любить его, несмотря ни на что, и я пытаюсь ему объяснить, что происходит. Один из моих главных приоритетов — попытаться наладить наши отношения. На этом я с вами прощаюсь. Подписывайтесь на наш канал, жмите на колокольчик, а также не забудьте перейти на наш сайт «Новости в мире», странички Инстаграма, Фейсбук, ссылки в описании.